Сегодня мы вам расскажем о том, как мы умеем делать мебель для мест общего пользования жилых комплексов бизнес-класса. Мебельная компания «Титан» имеет компетенции в выполнении мебели для мест общего пользования жилых комплексов. Здесь вы можете наблюдать, нами выполнена стойка ресепшн из искусственного камня. Стойка ресепшн рассчитана на работу 2 сотрудников. Они могут комфортно здесь разместиться и приветствовать гостей дома.